Что оставила после себя Донецкая Народная Республика в городе Мариуполе? Сейчас за моей спиной точно видны последствия правления так называемого правительства Бородая и Пушилина, которые сейчас находятся в Донецке. В Мариуполе мы пообщаемся с местной политической, общественной элитой города, которая восстанавливает Мариуполь от последствий разрухи и мародерства Донецкой Народной Республики. Сегодня 25 июля Громадский Тылыбачене внутри здания Мариупольского городского совета. И сейчас вы увидите, что здесь происходило и какие последствия оставили за собой люди, называющие себя Донецкой Народной Республикой. Расскажите, что это за здание, что это такое? Ну, это то, что осталось от здания нашего городского управления внутренних дел, которое 9 мая было, ну, можно сказать, полностью сожжено и уничтожено. Давайте по этажам посмотрим. Вот рассказывайте, что тут на первом этаже. Ну, было. с этой стороны не так заметно разрушение. На первом этаже, вот с этой стороны, мы видим только следы от пожара. Но пожар, от чего возник, тут различные версии есть, но с той стороны, с другого торца, там видно четко разрушение, разрушение фасада здания, шла стрельба из гранатометов, подъехавшие военные открыли огонь из гранатометов с целью, чтобы выбить тех, кто пытался захватить здание городского УВД 9 мая. 9 мая утром здесь проходило на третьем этаже совещание работников милиции, руководства и руководства АТО. И в этот момент, когда проходило совещание, на здание напали несколько вооруженных человек. Я не знаю, сколько их было на самом деле. Им удалось каким-то образом проникнуть на первый этаж. Без особых проблем они захватили первый этаж, затем переместились на второй этаж и э, находящиеся наверху силовики, они вызвали себе подмогу. Насколько я знаю, первоначально сюда прибыл, э, прибыли представители батальона «Азов», э, которые первыми проникли в здание и э, попытались обезвредить захватчиков. Э, затем уже подтянулись и, и национальные нацгвардейцы на БМП подъехали. Вот. Но единственное, что, конечно, сразу же после этого, э, пошла информация, что нацгвардия ворвалась в город с целью, чтобы разогнать мирную демонстрацию, которая проходила незадолго до этого на площади на центральной площади Ленинского комсомола. Но к тому времени демонстрация уже закончилась. Где-то около 10.30 это было. Началась стрельба, это начался захват самого здания. И уже потом, после этого, в город въехали БМП для того, чтобы каким-то образом попытаться освободить э, находившиеся на верхних этажах милицию и э, очистить здание от захватчиков. Но в конечном итоге это вылилось вот в то, что мы сейчас видим перед глазами. А сколько здания было по времени захвачено? По времени сепаратистами? Оно практически, ну не знаю, может быть час-два фактически это было. Даже меньше, наверное. Потому что все происходило настолько быстро, вот только пошли первые выстрелы захвата, вызвали подмогу, пришел АЗОВ, подъехала Нацгвардия. Но, к сожалению, во время этого боя у нас были погибшие. Погибли и работники начальника ГАИ города Саенко. Вечная ему память. Ну вот я вижу здесь табличка написана не минует участь Саенко, Знайте и помните вас не минует участь Саенко, победа будет за нами. Таблички остались от сепаратистов. Ну, Это очевидно, они так угрожали? Очевидно, может быть не обязательно от сепаратистов, возможно от жителей местных, от местных жителей, которые вот так вот по-своему оценили эту ситуацию. Там слово «прихвость» не написано. Дело в том, что изначально изначально пошла информация такая, в том числе из российских средств массовой информации и по городским средствам массовой информации в газете. Призовский рабочий, насколько я знаю, читал. То есть была дана такая картинка, что нацгвардия убивала наших милиционеров. Ну, естественно, люди, не, не владея реальной картинкой, не владея полной информацией, они восприняли это все на веру. И в итоге мы получили то, что мы получили 11 числа на референдуме. Потому что число сочувствующих Идея референдума резко возросла в Мариуполе после 9 мая Я сегодня говорил с одним из участников этого референдума Он говорит, мы не за отсоединение ходили, мы ходили за децентрализацию Ну, понимаете, по децентрализации у нас каждый понимает по-своему Кто-то федерализацию хочет, не зная, что такое федерализация на самом деле Что федерализация означает, наоборот, объединение фактически, а не разъединение вот. И децентрализация тоже. Ну, вот вам сейчас предлагается децентрализация, новые там какие-то предложения от президента, новые изменения Конституции. Пожалуйста, вот вам. Зачем для этого нужно все вот это было затевать? Я, например, не, не понимаю.